В общем, мне нравятся девушки. А парни? Да, тоже. Знакомо? Это интернализированная бифобия. Одно из ее проявлений — принижение собственных чувств к противоположному гендеру. Бисексуальные люди, как я, тоже хотят себя чувствовать частью сообщества. Но несмотря на «Б» в ЛГБТК+, это не всегда получается. В основном из-за стереотипов. Один из самых распространенных звучит как: «На самом деле тебе нравятся люди только своего пола, но ты боишься признаться». А еще есть неразборчивость в связях, желание сохранить свои гетеропривилегии и много всего другого. Но на самом деле быть бисексуальным человеком — это совсем о другом. Если ваш близкий совершил каминг-аут, не спешите вешать на него ярлык. Слушайте, спрашивайте, а еще смотрите курс «Психология поддержки» на сайте проекта «Плюс голос». Он создан психологами и родителями ЛГБТК+ людей. Там про принятие, поддержку себя и близких, доступный активизм и многое другое.